интоксикационный синдром из Харьковских маков. Курсы у Владимира Будьонского. Доктор медичный дом, как это дитячий месяцов и конституции. Глубоко уважаемый президент, глубоко уважаемые коллеги. Слово интоксикация, наверное, одно из самых часто используемых в клинике при проведении обходов, при Проведение планерок при обсуждении терапии при назначении инфузионной терапии. Очень часто мы говорим, что с дезинтоксикационной целью назначена импульсионная терапия, правда? Так вот, несмотря на то, что мы так часто пользуемся этим термином, суть этого состояния далеко не так ясна, как нам хотелось. Это обусловлено целым рядом объективных и субъективных факторов. В первую очередь большим разнообразием токсических факторов и полиморфизмом симптомов интоксикации. Сложное сложном между процессами токсинопродукции и детоксикации и лимитированием неспецифических проявлений, проявлений интоксикации. Любое состояние имеет морфологическую основу. Вот морфологическая основа интоксикационного синдрома является взаимодействие между токсином и рецептором. Если нет рецептора, то не будет интоксикации. Следствием этого взаимодействия является изменение структуры регуляторных молекул внутриклеточных, изменение биохимических процессов, а затем функционального состояния органов и тканей. Интоксикация развивается тогда, когда процессы поступления или образования токсинов начинают превышать возможности систем детоксикации. Основные группы токсинов – это бактериальные токсины, это токсины грампозитивных бактерий, это эндотоксины, это токсические органические соединения, это избыточное количество физиологических а, продуктов межуточного обмена. это различные биологически активные вещества и медиаторы, это продукты клеточного распада и другие экзотоксины. Помимо вот этих токсических факторов на формирование интоксикационного синдрома и его клинических проявлений, оказывают влияние развивающиеся водно-электролитные кислотно-основанные нарушения, среди которых фигурирует дегидратация, метаболический ацидоз и дефицит главного катиона натрия, который в свою очередь способствует нарастанию интоксикации по механизмам порочного круга. Кроме того, эти проявления нередко сами формируют во многом клинику интоксикационных синдромов. В позиции инфузионной терапии очень важно знание размера молекул токсинов и их связь с белками-носителями плазмы. Поскольку молекулы дисметаболические или э, ксенобиотики, параинфекционные молекулы, имеют небольшую массу и не имеют прочной связи с белками-носителями плазмы. И таким образом имеют основание покинуть организм. Вот в этих случаях инфузионная терапия эффективна. В тех случаях, когда молекулы крупные, имеют прочную связь с токсинисущими фракциями плазмы, то рассчитывать на их элиминацию с помощью инфузионной терапии не приходится, и в таких случаях показаны экстракорпоративные методы. Основные известные механизмы детоксикации – это метаболические, например, утилизация кетоновых тел, это экскретонные, это иммунные поглощения токсинов клетками РЭС. Основные принципы лечения интоксикационных синдромов я прошу вас не забывать о том, что главный принцип это устранение причины, да? Дальше, это стимуляция процессов метаболической и текстурной элиминации токсинов, это различные экстракорпоральные методы, это коррекция нарушений водно-электролитного баланса и хоз и симптоматическая терапия. А в условиях отделений соматических, хирургических, вне отделений интенсивной терапии, один из ведущих методов, консервативной дезинтоксикационной терапии, это инфузионная терапия, о которой мы дальше поговорим. Почему поговорим? Потому что в этой области, помимо объективных знаний, накоплено невероятное количество мифов. Первый миф – это то, что инфузионная терапия всегда эффективна для дезинтоксикации. Подчеркну еще раз, нет, не всегда. Тогда, когда интоксикация имеет морфологические основы быть разрешенной с помощью инфузионной терапии. То есть это низкий молекулярный вес, возможность преодолеть почечный барьер токсинами, либо наличие метаболических путей детоксикации. В остальных же случаях рассчитывают на так называемую дилюцию. Давайте разведем концентрацию токсина, уменьшим и таким образом поможем больному. Давайте обратимся к физиологии. Количество внеклеточной жидкости у взрослого человека составляет где-то порядка 13-15 литров. Если мы хотим уменьшить концентрацию токсина, а инфузионная терапия воздействует в первую очередь на внеклеточный сектор, то нам, скажем, для того, чтобы уменьшить концентрацию вдвое, нужно в два раза увеличить объем внеклеточного сектора. Значит, на больного еще 13 литров жидкости. И какая из этого дезинтоксикация? Вот просто эти и будет похож на подушку с водой. Поэтому на дилекционный эффект особенно рассчитывать не приходится. Его эффективность очень небольшая. Следующая мифотворчество относилось к категории поливинилпиролитона, так называемых дезинтоксикационных растворов. Я надеюсь, что вы их не используете, поэтому не буду останавливаться. Они сами по себе невероятно токсичны, вызывают диатрогенный дезаурисмоз, и американцы запретили их использовать еще в 1958 году, и нам нужно отказываться от этих препаратов. Еще один миф, который появился недавно, это инфузионные антигипоксанты. Я позволю себе цитировать некоторые литературные данные, и потом задавать себе и вам вопросы. Субцинат натрия, ведущий антидепоксант инфузионный, который как субстрат циклокрепса активирует процессы окисления, поставляющие электроны для дыхательной цепи митохондрии. Я не описался, как и пишут реамберин, он никогда не был субстратом циклокрепса. Субцинат субстрат, не реамберин. Я просто лексикирую, так что не относите это за счет моей э, неубизнанности по-украински. Одним из ведущих синдромов интоксикации различными ксенобиотиками является гипоксия, поэтому применение антигипоксантов целесообразно. Давайте обратимся опять к физиологии первоисточника. Вот кислородный каскад. Перепад порциального напряжения кислорода между атмосферой, и в митохондрии, где расположен цикл Крепса и дыхательная цепочка, составляет э, очень большую разницу. В да? несколько раз меньше давления порциального кислорода в митохондриях, чем в атмосфере. И дыхание возможно только при сохранении вот этого вот э, кислородного каскада и этой разницы давления. А э, в цикле крепса и в дыхательной цепи принимает участие невероятное количество разных соединений суть которых с помощью цепочки протонов перенести образовавшуюся при окислении энергию, и для того, чтобы это все осуществилось, в конце концов должен присутствовать кислород. Иначе никакого окисления быть не может. Давайте почитаем дальше. Что пишут? Янтарная кислота ускоряет оборот декарбоновой части циклокрепса и снижает концентрацию лактата, пироватных стратов, которые накапливаются при гипоксии. Таким образом повышает оборот и, следовательно, увеличивает объем энергии, необходимой для синтеза Т. В условиях гипоксии необходимый субценат может поглощаться через альтернативный метаболический путь с последующим потреблением янтарной кислоты в дыхательной цепи метафон. Я хочу сразу сказать, что субценат никакого участия в дыхательной цепи не принимает. Это субстрат циклокрепса. В дыхательной цепи ни малейшего отношения не имеет. К дополнительным, не менее важным гипоксическим эффектам относят стимуляцию субцинатоксидазного окисления с восстановлением ее потребления в дыхательной цепи. В совокупность делает это наиболее эффективным антигипоксантом. Давайте обратимся к циклу Кремса. Первоисточнику, так сказать. Первое. Субстратное фосфорилирование – это реакция, которая предшествует образованию субцината. Из бензима А образуется субцинат, при этом образуется аглонозин-трифосфат, перефосфорилируется ВТФ и таким образом образуется макроэр, минуя дыхательную цепочку. Субцинат ни малейшего отношения к субстратному фосфорилированию не имеет. Он образуется в результате этой реакции. Давайте обратимся к дальнейшим цитатам. Мощность системы энергопродукции янтарной кислоты в сотни раз превосходят другие системы энергообразования. Обратимся еще раз к первоисточнику, циклон трикарбоновых кислот. Что у нас получается? При окислении субцината, субцинатной гидрогеназы, образуется фумарат. При этом образуются протоны, которые передаются на флавинодонилтонуклеотид. Два протона. Но это связано с тем, почему они не передаются на нам. Связано с тем, что количество энергии недостаточно. Я цитирую биохимику. Если посчитать, сколько образуется молекула Т при окислении субцината, то это всего 2. При субстратном окислении образуется всего 6 молекул, а в целом в циклекрепсе все знают, образуется 38 молекул АТФ у меня возникает несколько вопросов. Можно ли считать значимым образование двух молекул Т при окиснении субцината в сравнении с остальными 36 молекулами, генерируемыми при одном обороте циклотремса? Можно ли утверждать, что продукция этих двух молекул реально в условиях дефицита всех остальных ферментов циклотрикарбоновых кислот и дыхательной цепи в условиях гипоксии? И еще один вопрос. Может быть, что добавление 6 грамм субцинатов при переливании 400 мл раствора реально влияет на физиологический пол субцината, который равен 200-300 грамм если старшее поколение помнит врачей, то в свое время 70-80-е годы пытались лечить а, гиперкос с введением АТФ экзогены. чем это закончилось, все хорошо знают АТФ да? используют только с одной целью лечение суправентрикулярной пароксинмальной тахикардии, больше ничему не нужны эти препараты. И еще я хотел бы в завершение, так сказать, этого мифотворчества процитировать Геннадия Алексеевича Ряпова, который был ведущим специалистом по гипоксии в Советском Союзе. Вот что он пишет. Общая скорость реакции цикла зависит от интенсивности превращения изоцитрата в альфа кетоглуптора Сколько бы мы ни совали в циклокрепса субцината, скорость реакции циклокрепса измениться не может, потому что лимитирующую лимитирующую скорость, имеет иная реакция. А в условии гипоксии главный фактор, лимитирующий скорость реакции, является кислород. И я думаю, что каждый из нас должен сделать один вывод. Есть только один антигипоксант – это кислород. Других антигипоксантов не существует. Поэтому ряд маленьких выводов промежуточных. Значит, и все, что я сказал, то, что реабилит неэффективный препарат. Нет, это не так. Это прекрасный сбалансированный полиэлектролитный раствор, который соответствует по своей эффективности другим сбалансированным растворам. Моностерил, стерофунгин. сказать, в состав стерофунгина входит малат, который через реакцию образуется. Но никто не говорит, что это антипоксат. Рингерлактатный раствор. И действие его связано именно с этим хорошим сбалансированным составом. Единственный субстрат циклотрепса, ацетилпензим А, а единственный антидипоксат, как акцептор протона, если это отвергает, то гипоксию можно иллюмицетином, субцинатом лечить. Многие назначают иллюмицетин, субцинат в своей практике. Заметил ли кто-нибудь его антигипоксический эффект? Я, например, нет, хотя работал и работаю в инфекционной реанимации, и в свое время минидетоксимией лечились только иллюмицетином. Какие препараты все-таки используются для эпизионной детоксикации? В первую очередь сбалансированные растворы. Я вас очень призываю отказаться, как уже говорили предыдущие докладчики, от э, антифизиологического раствора хлорида натрия. Весь мир идет по пути того, чтобы использовать балансированные растворы, которые не нарушают водно-электролитный обмен. Дальше это растворы углеводов и комбинированные растворы углеводов и сахароспиртов. Требования к идеальному раствору это оптимизация перфузии тканей. Это гемодилюция, это форсированный диурез, поддержание функционального состояния гепатоцитов и устранение сопутствующих нарушений водно-электролитного баланса. Одним из идеальных в настоящее время растворов дезинтоксикации является риосаркулак, потому что он соответствует всем этим требованиям. Он оптимизирует за счет своей высокой смолярности перфузию и вызывает гемодилюцию. Он форсирует, опять же, за счет высокой смолярности диурез и стимулирует выведение токсинов. Сорбитол поддерживает функциональное состояние гепатоцитов, в которых происходит метаболическая дезинтоксикация. А его сбалансированный электролитный состав без патоплоктата натрия позволяет устранить дефицит натрия и ацетоз, который присущ большинству интоксикационных синдромов. Наиболее реализуются его эффекты при медленной инфузии. Какие препараты целесообразно использовать при ряде ведущих синдромов интоксикационных, не диабетический кетоз, а затемия. Это растворы углеводов и растворы, имеющие буферные добавки, так, такие как реосердолактоксилат, растворы глюкозы. Диабетический кетоцидоз не будут останавливаться, вот только что вам все рассказали. Экзотемные интоксикации, в первую очередь препараты с мощным диуретическим действием печеночная недостаточность, периосартилак 10-20% глюкоза, солевые растворы, реамперин, альбумин и эндогенная интоксикация, вызванная токсич... бактериальными тяжелыми инфекциями, воспалительным процессом, в первую очередь периосартилак и сбалансированные солевые растворы. На выводах позвольте не останавливаться, я их уже озвучил, спасибо за внимание. Спасибо большое. Нет, сейчас, вы, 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 вы говорите о детях. Ваш вот весь доклад вот позиционирован на, на детский организм или вообще на, на вообще, вообще Потому что вы же представляете детскую место. Потому что детская на сезон, вы говорите о, это, о объемах неклеточного сектора. Детский неклеточный сектор он в два раза больше, чем в тус, Что 40%. И вопрос здесь стоит о объемной терапии. О каком объеме идет речь? Вы говорите неэффективно. О каком объеме вы говорите? Что значит неэффективно? Сколько это миллилитров на килограмм Ну У детей еще сложнее, да, вы сами сказали, что сектор неклеточный намного больше, в два раза в среднем, ну, зависит от возраста. А инфлюзионная терапия в первую очередь воздействует на клеточный сектор. О каких объемах идет речь? Объемах чего? Детексика. Зависит от патологического процесса. Если речь идет о токсикологии, форсированном диурезе, то объемы у детей могут достигать 200 мл на килограмм, а у в 200 мл на килограмм, у взрослых этого достичь невозможно. Понимаете? Нужно кое-как дифференцировать все-таки вот эти параметры детского и взрослого организма. Значит, потому что возможности токсикации детского организма значительно более высокие. Совершенно правильно совершенно справедливо. Поэтому я подчеркну, что и у взрослого человека невозможно с помощью нагрузки на существенно снизить концентрацию токсина в клеточной жидкости, если не существует предпосылок для их метаболизма, либо преодоления клочного барьера. В таких случаях инфузионная терапия нередко сопровождается развитием отеков, а больному только хуже становится. Я хочу еще все-таки выступить в защиту кхм, препаратов янтарной кислоты, вот ренберина, что клиническая практика показывает, что все-таки назначение ренберина при критических состояниях, скажем, сутический шок, тяжелый сердце, сопровождающийся полиорганной недостатки, дают достоверное увеличение, увеличение выживаемости больных по отношению к группе больных, которые эти препараты не назначают. Мне вот еще посчастливилось в свое время так сказать, присутствовать на тех конгрессов, которые проводил еще академик Сиротин, если вы, ну, вы наверняка его не помните, он работал на гипоксических состояниях, значит, он проводил сюда такие вот симпозиумы в рамках института физиологии Багмольца, значит, и тогда уже стоял вопрос использования янтарной кислоты как антигипоксического протестопления. Вот оно доказывает, что в условиях гипоксии использование янтарной кислоты значительно повышает выживание животных и даже, и даже людей, которые были добровольцами. Tai yra medžiaga dar 70-ųjų metų, todėl vis dėlto, kaip ir sakiau, išstoti iš šios apsaugos nuklearnių kietų, kritinių, kritinių, kritinių sąlygų, o mūsų nuklearūs kietų sąlygų.